Урок 7. Длинная тема у нас была предыдущая. Она такая длинная, потому что она такая важная тема. Человек, кого Бог может использовать. Или человек, кого Бог может употребить. Или кого Бог употребляет. Что-то там случилось? Кого Бог использует или употребляет. Мы закончили эту тему. На этот раз следующая тема будет очень маленькая. Я надеюсь, что она будет только на сегодня, на одно занятие, на один урок. Вы знаете, у нас школа подготовки служителей. Это школа подготовки служителей. То есть, я надеюсь, что люди, которые здесь уже служители, или люди, которые скоро становятся, или скоро станут, или уже становятся служителями. Это пригодится вам, это для служителей, которые знают, что они будут лидерами, не просто в церкви, но будут вести церкви или служение. Поэтому мы подготовимся к нашему служению и нашему призванию. Есть некоторые вещи, которые нам необходимы, если мы хотим быть успешными служителями в будущем. Очень многие люди начинают служение не подготовленные к этому служению. Потом они обнаруживают уже на дороге, что этот труд, это служение намного сложнее, чем они думали. И тогда начинают говорить: о Господь, собери меня или поставь другого. Потому мы с вами хотим быть лучшими. Мы хотим быть другими. Мы хотим чуть-чуть быть подготовленными до того, как гром грянет. До того, как Господь поставит нас на служение, мы хотим знать что-нибудь о том служении. И больше всего мы хотим знать, что нам придется делать, когда мы окажемся на место той ответственности. Мы не хотим оказаться на разбитой тарелке. Аминь. Не хотим. Мы хотим всегда владеть ситуацией. И мы хотим всегда знать, что делать в сложные критические времена служения. И больше всего, мы с вами не хотим быть пастырями или служителями со слезами. Мы хотим быть пасторами без слез. То, что я хочу быть, то, как я, то, о чем я мечтаю. То есть ты не платишь, ты не страдаешь особо, потому что ты на служении. Ты не мучаешься, потому что Бог тебя призвал. То есть ты служишь, и ты получаешь от этого жизнь. Оттуда удовлетворение, удовольствие. Ты служишь, и ты счастлив, что ты избран Богом. Ты не проклинаешь себя и дня твоего покаяния, потому что ты служишь Богу. Это не то служение, которое Бог хочет, чтобы мы имели. Бог хочет, чтобы мы несли служение с успехом. Бог хочет, чтобы мы служили Богу и гордились, что мы находимся на лучшей работе на планете. Не важно, какая ситуация, в какой ситуации мы находимся. Это не важно тоже, в какой стране или в какой деревне ты находишься. Это может быть деревня самой далекой. Это также может быть самый большой метрополитен. Или не метрополитен, метрополи, как мы говорим по-русски. Метрополис. Метрополи. Мегаполис. Мегаполис. Это может быть самый большой город в мире. Ты находишься там, и ты думаешь, что вообще ты не заметен. Но ты будешь счастлив, что ты служишь Господу. И самое главное, что ты совершишь свою работу или свое призвание
и сможешь сказать, как Павел, что я в тишине совершил, веру сохранил. Ты можешь с уверенностью говорить, что Господь, я дошел до цели. Я исполнил то служение, которое ты мне доверил. Это так важно. Чтобы ты мог идти домой спокойно. Чтобы ты мог пойти к отцу и к начальнику твоей веры с радостью. Чтобы ты мог говорить, я доволен. То, чем я занимался. Амин. И поэтому, чтобы служение не стало для вас бременем, а счастьем, мы учимся в этой школе. Поэтому, в связи с этим, вторая тема, главная, которая у нас будет сегодня, это называется так. Знай, что ты Божье оружие. Будь уверен, что ты Божье оружие. Now, это говорится о том, что Бог хочет что-то делать на этой земле. Это говорится о том, что Бог хочет что-то делать на этой земле. И вторая часть этой истины заключается в том, что Бог не просто хочет что-то здесь делать на земле. Он нашел, через кого он хочет это делать. Ты догадываешься, кого он нашел? Тебя? Он нашел тебя, чтобы делать эту работу, которую он хочет делать на земле. Амин. Поэтому, прежде чем ты пойдешь в служение, дорогой брат и дорогая красавица, значит, сестра, будь просто уверен в этом. Будь просто уверен в этом. Знай, что ты знаешь. Знай, что ты знаешь. Это то, что я сказал. Знай, что ты знаешь. Что ты призван Богом. Что Бог тебя выбрал. Что ты нужен Ему. Что ты нужен твоему поколению. Ты нужен твоему городу. Ты нужен твоему деревне. Ты нужен твоему поколению. Ты нужен Богу прежде всего. Если бы ты не был нужен Ему, Он бы тебя не спас от ада. Ты шел туда. И ты не один шел туда. Ты шел со многими людьми. Но почему-то именно тебя Он вытащил с этой толпы. Это должен уже тебе показать, что ты нужен Богу. Почему ты Ему нужен? Он искал оружие. И Он решил выбрать тебя Его оружие. Так что ты счастливый человек. Ты не такой, это не столько, ты не такой несчастлив, как ты думал. Ты намного более счастливый, чем ты думал. Ты не думай так страшно о себе. Тебе намного повезло, чем ты думал. Хотя бы тем, что ты спасен. Разве это не приятно? Я думал, это приятно. По крайней мере, в отношении себе. Я думаю, это чудесно. Может быть, действительно где-то не повезло. Может быть, действительно что-то не получилось. Может быть, действительно где-то ты проиграл. Но в главном ты избран. В главном. Исайя, 6 глава. Исайя. Бог всегда ищет орудие. Бог всегда ищет людей, которые будут стоять за Него, которые станут на вершине горы и холме и скажут: Господь, мы станем за Тебя, я стану за Богом, я стану Божьим оружием, я буду говорить за Бога, я буду представлять интерес неба. О, Господь, я стану между Богом и землей.
и провозглашать Твою волю. И чтобы построила Твое царство. И это будет! Я всегда себе говорю, это будет! Я знаю, к чему я двигаюсь, я знаю, к чему я призван, и когда я иду вперед, и стена, иду, я не могу идти, потому что стена останавливает меня. Я говорю этой стене, я стою, я не могу двигаться дальше, я не могу делать ни шагу, но это будет все равно. Амен. Аллилуйя. Но это будет. Это говорится о том, что эта стена уберется рано или поздно, сокрушится. Аллилуйя! Слава Тебе, Господь! Исайя 6 глава. Это будет! Я уже дал слово военачальнику. И не отступлю назад. Вместо того, чтобы я уступил, стены рушится. Я отступлю. Ограды или преграды отступят. Так что Бог тебя нашел. Ты можешь гордиться этим. Вау. 6 стиха по 8 стихи. Ну, скажем, до 9 стиха. 6 стиха по 9 стихи, 6 глава Исаия. Был человек на твоем месте. Когда-то. Его звали Исаия. Он тоже был избран, как ты сейчас избран. 6 стиха. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий угол. Конечно, вы могли бы считать с 1 стиха, но я считаю, что думаю, или предполагаю, что вы знаете эту историю. Поэтому я считаю 6 стиха. И в руке у него горящий угол, который он взял клещами с жетвенника. Он коснулся уст моих и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя. И грех твой очищен. Брат и сестра, это произошло с тобой. Если это не произошло с тобою, ты не достоин быть Божьим оружием. Ты не достоин быть Божьим служением. Ты не достоин называться именем Бога. Ты не достоин быть использованным им. Но благодаря тому, что это произошло с тобой, ты здесь. И со всяким человеком, который Бог будет употреблять, который станет Божьим оружием, происходит то, что произошло с тобой. Процесс прощения, спасения и очищения. Короче, Бог спас Исаию. И услышал я голос Господа, говорящего: кого мне послать? И кто пойдет за нас? И я сказал: вот я, пошли меня. Когда Исаия ответил на призыв Бога и сказал: вот я, пошли меня, этим самым он говорил Богу, что я готов, если ты изберешь меня, или если ты избрал меня, я даю мое согласие, что я буду твоим оружием. И эта школа сегодня,
где мы находимся, есть школа подготовки служителей. Люди, которые уже сказали Богу, что я сделал то, что ты скажешь мне. Я пойду, куда ты пошлешь. Которые уже в своем сердце приняли решение служить Ему. Это значит быть такой, как Он хочет, чтобы ты был. Люди, которые уже сказали, как Исаия, что вот я в твоем распоряжении. Пошли меня. Люди, которые уже этим самым распяли себя, этим самым умерли для своей воли и желания. Люди, которые уже признали Господа Господом своей жизни. Не словесно, не на словах, а на самом деле. Люди, которые уже сказали, все, я становлюсь рабом. Это значит, человеком, который не имеет волю свою или своего я, чтобы быть кем хочешь, чтобы я был. И превратить меня в того, кого ты хочешь меня видеть. И если это желание окончательное, истинное, сердечное, и Бог видит твое сердце, и проверяет, и убеждается в этом, то Он берет тебя. Он уже тебя брал, Он уже тебя призвал. Поэтому Он тебя вообще приближал к себе, во-первых. Но Ему надо было видеть твое сердце, твой ответ, твою готовность сотрудничать с Ним. Этим самым Исаия говорил Богу, что Он все дает себя Божьим оружием. Вы знаете, это может быть долгий процесс. Что происходит между временем, когда Господь тебя зовет, ощущает, и то времени, когда ты можешь слышать Его голос, призыв. И еще процесс между того, после того, как ты слышал Его призыв, и тем времени, когда ты ответишь на этот призыв. Еще другой процесс часто бывает между тем временем, когда ты уже услышал Его призыв и уже даже ответил. И когда Бог увидит, что ты уже на самом деле готов брать ответственность за такой ответ. Допустим, когда я пришел к Богу, я даже не знал, что Он может меня призвать быть на служение. Я думал, те, которые на служение, они попали с неба. Они божественные люди, а я такой грешный, недостойный. Никогда не буду служителем. Но я буду рабом церкви, я буду в группе порядка или что-то такое. Это была самая большая мечта. Или вести домашнюю группу. Если доверять. Но потом, когда я был верующим где-то полгода, пришел призыв Божий на мою жизнь. Я знаю то, что я видел до сих пор. Я вижу прямо сейчас. Я помню слова, которые Он мне показал. Я не слышал голос, ты будешь. Я читал Библию. Но я помню слова, которые я слышал. Потому что оно написано в Библии. Я всегда открываю и ободряю себя. Когда тяжело идти, когда штормы жизненные дергают меня назад, я напоминаю Ему о Его Слове. Братья, когда я услышал этот голос, я обрадовался и был шокирован. Не слышал этот голос. Когда я принял призыв, это может быть не голос. Я, допустим, не слышал голос. Когда ко мне пришлось призыв Бога, но я знал, что пришло ко мне.
Не знал, что я призван. Он меня призывает. Когда пришла это призыв, я думал, я сразу ответил. Я сказал: Господь, что за честь? Спасибо. Своей душой я обрадовался. Но я не мог ответить долгое время. То есть, только после серьезной молитвы, я говорю: хорошо, все, Господь, готов, я буду. Хотя я ответил, что я буду, но спустя 3 или 4 года, я сказал: Господь, я, наверное, ошибался, я не видел. Наверное, соберется. Sobre это призвание обратно. Все, я не хочу тебя разочаровать. Да, я не хочу тебя разочаровать, поэтому я насрочно сдаюсь, чтобы ты не получилось, что я тебя не предупредил. Это когда уже действительно тяжело идти. Я думаю, теперь мне не нужно никакое призвание, мне не нужно никакое служение. Только дай мне одно теперь, я прошу. Дай мне видеть вообще, стать христианином. Только дай мне остаться христианином, это все. Это похоже на лодку. Я видел, что моя лодка Господь тонет скоро. Дай эта лодка остаться на плаву. Это было 2 года, когда я находился в такой ситуации. Просто я проповедовал, я общался, но в свою внутреннюю ситуацию вот такая. Я говорю: я могу тонуть в любое время. Просто дай мою лодку остаться на плаву. Тогда я уже упрашивал его: собери. А потом, когда он облегчил мою ситуацию, я сказал: Господь, зачем я это сказал? Через 2 года. Господь, я, наверное, ошибся. Я, конечно, хорошо, все, еще раз принимал решение. Буду, Господь. Я говорю: не знаю, он вернет или не вернет. Но внутри я почувствовал, что я вообще никогда не собирал. Просто ты проходишь подготовку. Это нормально, дорогой. Интересная подготовка. Это не было так просто, как ваши. Моя ситуация была такова. Я был верующим всего лишь полгода. И приехал в Советский Союз, где нет церкви. Даже православные никто туда не ходил. Только бабушки, дедушки и бабушки, даже дедушек я мало видел. В основном бабушки, которые в черных платках. И там ничего не говорили, потому что коммунисты там проповедовали. И поэтому я не ходил туда. И не было христиане вокруг. Я жил в общежитии, где 1000 людей. И там пару из нас еле-еле выдерживали. Иностранцы только. И каждый раз, когда я был верующим всего лишь полгода, можете себе такое представить? 6 месяцев. Когда я получил это. Я приехал в страну, где воскресенье считается нормальным днем. Люди гуляют с собакой. Это был шок. Это то же самое, что вы жили в такой стране, как сейчас, на Украине, да, и попали в какой-то остров, или какой-то мир другой, вообще другой континент, где вообще не почитается ради воскресенья. Ты не увидишь кого-то, кто скажет, что я иду на собрание. Ты даже не увидишь кого-то, кто держит Библию. Я никогда не видел. Все время. И ты веруешь? Ты говоришь: хорошо, тогда я начну свое собрание. Я начну церковь. Первое воскресенье в общежитии мне удалось. Я собрал пару верующих, пару христиан. Я говорю: как это вы спите в воскресенье? Идите сюда, мы начнем, пока меня не перекрыли. Это очень интересно, но не очень смешно. Следующее воскресенье ты не можешь никуда идти, ты можешь только остаться в своей комнате и молиться так, чтобы никто тебя не заметил. А во всей комнате должен какой-то комсомолец жить с тобой, чтобы наблюдать и дать отчет каждую неделю.
Тогда вы понимаете, да? Почему пришло 2 года, я говорю, все, я сдаюсь. Это логика ради утонет, это уже для меня большое достижение. Еще ты ходишь на занятия 5 раз в неделю, где люди призваны тебя переубедить. И где все говорят, если ты пытаешься кого-то свидетельствовать об Боге, я же вам сказал, об Иисусе. Спасибо. Понял сейчас. Все мои лучшие друзья, мы занимались спортом вместе, мы общались вместе. Как только что я говорю, Бог, Господь, шеф. Разговор заканчивается, дружба прекращается, разворачивается, уходит. Боже мой. А если в институте с преподавателями, они скажут, что это я житель 15 века. Что это не так? Но если было что-то, которое я знал, это то я знал, потому что я был спасен. Любой человек, кто один раз спасен по-настоящему, и видит славу и силу Божью, даже если он наступит от Бога, он все равно знает, что это факт, то, что он пережил, реальный, что есть Бог, живой и сильный. Даже если он отойдет от Бога, даже если он отречется от Бога, его слово все равно будет свидетельствовать его, что есть живой и действенный Бог. Поэтому, когда все, моя плоть, мое тело, мое окружение отрицали Бога, вера сердца не подвела. Но были сложные ситуации. Когда я вынужден сказать Господу все. Когда я приехал только через месяц, Бог мне сказал, это призвание. Тогда я еще был сильным, запас остался оттуда. Запас остались. Но через год уже запаса вообще нету. Только то, что ты сам как тебе удается. Это не говоря о других искушениях. Вы никогда не жили в общежитии. Особенно с иностранцами. Еще хуже, когда вы сами иностранец. И если вы плюс тому же занимаетесь спортом, и вы выглядите не очень плохой. Да, были сложные времена. Это для меня, это было такое, такая подготовка. Но у тебя тоже будет, может быть, не менее сложно. Но по-другому. Испытания другие, но не менее сложные. Но ясно, что никакое испытание, которое выше тебя, Бог не допустит на твой путь. Даже то, что Бог, чего Бог не позволил пройти, это потому что Бог знает, что это необходимо будет для моего будущего служения. И Бог знает, что я могу пройти. Аминь. Но я просто вам говорю, что конечно, не все будут отрицать и говорить, что Господь собери, или я не знаю, все, я, наверное, сдаюсь. Не все будут так говорить, но я просто вам говорю, что так было со мной, по крайней мере. То есть, будет такое ощущение, вы представляете себе, какое было ощущение, чтобы я мог такое сказать. Это я не просто проснулся и говорил так. Это я шел к этому и говорю, нет, как это я скажу, нет, как это я скажу. Но когда я вижу, что если я не отвлекусь вовремя, чтобы я его не позорил, я поэтому говорю, что лучше, конечно, чтобы я отошел, чем я тебя буду позорить. Но он не дал. Когда моя сила закончилась, его сила задержала. Я просто этим говорю о том, что отвечать вот так на призыв Бога, это хорошо. Но чтобы этот призыв утвердился, и чтобы ты укоренился в этом призвании, и чтобы это на самом деле дошло до тебя полностью, тебе надо через какую-то вещь пройти. Надо обрезаться в этом служении.
И когда обрезание заживается, как раз мой сын только что обрезался 2 недели назад. Когда это обрезание еще не свежее, ой-ой-ой, плачет, неудобно, пеленки, становится проблема, все неудобно, спать тяжело. Но когда обрезание заживается, ты забываешь, что у тебя были боли когда-нибудь. Ты теперь видишь цель, ты теперь видишь служение, ты теперь видишь то, что Бог готовит для тебя. И ты готов идти дальше, готов поехать. Но по-любому, даже тогда, когда тебе тяжело, такое впечатление, как будто Бог умер или заснул, или уснул. Потому что как будто его нету рядом вообще. Даже как будто вообще его нету на суше. Вообще живые. Но он был живой все время. И даже тогда, когда тебе тяжело, он всегда есть. И самое интересное в том, что он даже не то, что не уснул, но даже не дремал. Он все видел. Серьезно? Почему тогда он ничего не делал? Потому что он знал, что он не должен прекратить этот процесс своей подготовки. Что ты должен быть достаточно подготовлен, чтобы осуществить то, к чему он тебя призывает. На лидерское занятие, которое мы прошли год назад или 2 года назад, я учил об испытаниях подготовки к служению. Я не буду повторять их. Но я сегодня говорю о другом. О том, что ты должен знать, что ты Божье оружие. Это тебе поможет пройти через, что тебе надо пройти. Мне нравится то, что я слышал от одного человека. Он говорит: дьявол, послушай. Мы сможем пройти через все то, что нам нужно будет пройти. Мы переживем все то, что нам надо будет пережить. И мы совершим свою цель, мы добьемся своего. Скажи себе: я пройду через все то, что мне надо будет пройти. Я преодолею все то, что мне надо будет преодолевать. Чтобы прийти туда, куда мне надо прийти. Разве это не красиво? Это заявление сильного человека. Не физически, не в мускулах, но в духе. В решении воли. Я пройду через все, что мне надо пройти. Я переживу все то, что нужно пережить. Если нужно пережить его, я переживу. Если нужно пройти через этого, я пройду. Во все время, то, что тебе надо знать, это то, что ты Божье оружие. Кого мне послать, то пойдет за нас. Бог всегда ищет человека. Несчастливый ли ты, что он тебя нашел? Бог всегда ищет человека. Тебе повезло, что он тебя нашел. Тебе еще повезло больше, что у тебя хватило силы сказать да на его призыв. И сказал я: вот я, пошли меня. Но я добавил к этому, когда Бог меня призвал. Я сказал ему только но. С условием,
что я не буду только один из них. Я не буду очередной пастор. Я не знал, что я буду пастором. Я не знал, что тогда кем. Но просто с условием, что я не буду очередной проповедник, служитель. Я такой человек. Если делаешь что-то, то уже делаешь хорошо. Я представлял себе город. И представляю себе, что в любом городе есть сотни или тысячи служителей. И я сказал, добавил к этому, что Господь, я сделал, что надо делать. Почему-то тогда я сказал, что я слышал, что некоторые постятся 20 дней, 30 дней, 40 дней, Иисус постится 30 дней. Я полгода верующий. Я не постился даже тогда никогда 2 дня. Но я просто говорю, Господь, давай договоримся. Если ты уже призываешь, чтобы быть проповедником или служителем, я просто тебе даю снова. Что все то, что нужно будет платить, чтобы я просто не был очередным. Если нужно поститься 40 дней, я готов. Все то, что надо будет делать. Только я тебе прошу, дай мне силы на него. Но чтобы я не буду стал очередным служителем. Представляете себе? Я бы полгода верующий. Но у меня без такой характер. Такой характер. Я говорю, а то не стоит. А то не стоит. Представляете себе, что в городе, здесь в Киеве, в харизматической церкви 109. 109. Будут еще, до 1000 будет. 50-ические, наверное, 500. Может в городе, может 50 хотя бы. В баптистской, то же самое, может 50. Скажем, у нас есть сотни церквей в городе. Я представлял себе это тогда. Я представляю себе большой город, допустим, где будет 5000 церквей. Я представляю себе, где я буду там, то я буду там. Кто-то, который находится на какой-то маленькой улице, который никто не слышал о нем. Или тот, кто будет переворачивать этот город сверх ногами. И я представляю себе, что в любом городе всегда есть пару людей, которые это делают. И есть сотни людей, о котором ты даже не слышишь ничего. И я не отел в другой категории, в другой группе. Я был молодым верующим. Но у меня была ревность такая по Богу. И когда я сказал ему, что я не хочу быть очередным, один из них, что-то у меня внутри, моя совесть меня отела судить, что как это, ты, да, моя совесть, как что ты такой специальный такой, какой ты особенный такой. И поэтому я добавил вторая часть, что я сделал все, что надо будет. Застраховал себя. Да, застраховался. Да. Что если надо будет, даже 40 дней я возьму. Не знаю почему, я просто, чтобы потом дьявол, то я отел судить тебе, почему я специальный, если я это не, я заплачу любую цену, просто дай мне силы, чтобы я это делал. Это я просто вижу, что здесь, он говорит, пошли меня, это хорошо тоже. Но я просто говорю про себя, что я добавил что-то. 9 стих. И сказал он, пойди и скажи этому народу, слухом услышите, и не уразумеете, и ушами смотрите будете, и не увидите. И так далее. Что он говорит? И сказал Бог ему, и сказал он, пойди и скажи этому народу. Братья и сестры, таким же образом Бог тебе что-то говорит, поручает. Пойди и скажи. Если ты призван, это голос, который Бог тебе говорит. Представляете себе, если я взял брата Виктора, иди сюда, я скажу ему, пойди и скажи этому брату,
Что я люблю его. Пойди скажи ему. Вот этому брату. Если бы он шел туда, и на дороге кто-то бы спросил у него, кто послал тебя, куда ты идешь? Он вернется и скажет, вот он послал. Он исполняет мою волю в это время. Он мое оружие в это время. Ты не послал себе, помни это всегда. Кто-то стоит за тобой. Он берет ответственность. Иисус стоит и ждет на троне. Как ты пойдешь? Как ты исполнишь? Знаешь ли ты, или будешь ли ты знать, что Он за тобой? Что Он подкрепит, Он поддержит? Ты Божье оружие. Бог ничего не сделает здесь на земле без тебя. Без тебя-то Он может, но все равно без человека Он не может. Все равно Он будет использовать кого-то. Если Он тебя призвал, это значит, то, что Он хочет делать через тебя, Он именно желает, чтобы ты был использован. Но если ты говоришь, что Господь, я не хочу, конечно, ты свободен. Но Он найдет другого. Он найдет другого. И пошлет его. Езекиила, книга пророка Езекиила, 22, 30 стих. Езекиил 22:30. Бог здесь говорит нам такие слова. Искал я у них человека, который поставил бы стену и стал бы передо мной проломе за эту землю, чтобы я не погубил ее, но не нашел. Бог всегда ищет человека, кого Он бы поставил преломе за любой определенной группе людей. То есть Бог всегда ищет человека, чтобы исполнить свою волю, через который воля Его, которая на небе, могла быть исполнена и осуществлена здесь на земле. Бог всегда ищет человека. Если Он тебя нашел, как вы думаете, Он будет брать ответственность за тебя или нет? Конечно. Это значит, ты стал Его оружием. Ты стал Его оружием. Почему тогда я прохожу через трудности иногда? Очень просто. Если бы ты находился в таком месте, где тебе очень нужна тарелка, или сосуда, или стакан, ты ищешь стакан, ты не находишь. В селе где-то, или на даче где-то, или в пустыне где-то. И ты решил закопать землю. Капал. И тут, встречаешь стакан, сосуду. Вытащил бережно. Почему тогда я прохожу через трудности иногда? Очень просто. Если бы ты находился в таком месте, где тебе очень нужна тарелка, или сосуда, или стакан, ты ищешь стакан, ты не находишь. В селе где-то, или на даче где-то, или в пустыне где-то. И ты решил закопать землю. Капал. И тут, встречаешь стакан, сосуду. Вытащил бережно. У тебя суп уже наварен. Ждет стакан,
или сосуда, тарелка. Ты не возьмешь просто так сразу земли и нальешь там суп. По-моему, ты захочешь очистить. Это стакан или тарелка. Поэтому в твоем времени ощущения имей терпение. И интересно, что не только Бог терпит, не только ты терпишь, что не сразу подавали тебя на стол. Но между прочим, и Бог тоже вынужден терпеть и ждать, пока ты будешь очищен, готов от всякое то, что помешает тебе. А то вкус этого супа будет неприглядный, будет никакой. Если с этими шоназемом Украины. Шоназем сам по себе неплохо, когда она на земле, но никогда она в тарелке с супом. Даже если это борщ. Ну, почему бывает так, что отец он тебя призвал, он долго тебя искал. И наконец-то нашел. Но все равно не спешите подавать на стол. Имей терпение в твое время ощущения подготовки. Искал я у них человека, который стал бы преломный за этот народ, проломный, за эту землю, чтобы я не погубил ее, но не нашел. Но слава Богу, что он нашел тебя. Это говорится о том, что насколько нужно Богу оружие, человека, инструмент, сосуд, чтобы он мог что-то делать. Насколько он это нуждается в этом. Очень сильно. Очень сильно. Ты его оружие, он тебя нашел. Потому что он ничего не может делать на земле без тебя. Евангелие от Иоанна 14, 19, 21 стихи. Давайте привезем это на условие Нового Завета. Применим это к условию Нового Завета. 14 глава Евангелия от Иоанна, 19 по 21 стихи. 19 по 21 стихи. Еще немного, и мир уже не увидит меня, а вы увидите меня. Ибо я живу, и вы будете жить. Еще немного, и мир не увидит меня. Иисус говорит так. А вы увидите меня, ибо я живу, а вы будете жить. Братья и сестры, факт заключается в том, что мир, в котором мы живем сейчас, не видит Христа. Но нужен кого-то, нужен кто-то, кто видит Христа, чтобы проявить Христа им. Поэтому мир не сможет видеть и Христа, как только через тебя. Вот почему ты должен отдать себя Ему на служение. Он очень проявится, но только в тебе. Он живет в тебе. Поэтому только дай Ему проявиться. Вот почему мы говорим, ты есть рука Иисуса, чтобы дотрагиваться до кого-то, объять кого-то. Ты есть глаза Иисуса, чтобы видеть те нужды, проблемы, ситуации, как Он видит. Ты есть сердце Иисуса, чтобы любить мир. Этим они у тебя увидят.
Te jes rot Isusa što propovjedava Evangelje. To je te jes hodjaši predstavitelj Isusa. On živio v tebe, no toga ti može projaviti v miru. Sa možda ljudi ne budu его видеть. Они захотят тебя видеть. И потому что они только тебя видят. Но ты очень сделай так, чтобы они не только тебя видели, но чтобы они видели Христа Иисуса, которого ты представляешь. Поэтому Иисус говорит, мир меня не будет видеть, но а вы меня видите, потому что вы спасены. Я живу в вас. 20 стих. В тот день узнаете вы, что я в Отце моем, и вы во мне, и я в вас. Узнаете. Каким образом я буду узнавать? В том, что он будет проявляться через тебя, если ты отдашь себя полностью. Вот как я буду знать, что он во мне. Обращаюсь к нему, говорю о нем, и я вижу, что действительно он подтверждает. Так что, братья и сестры, Иисуса нету здесь для мира этого. Для нас он есть здесь, он всегда вездесущий. Но для мира Иисуса здесь нет. Но ты есть здесь. И ты должен доказать миру, что он есть здесь тоже. Но важно, чтобы ты, как верующий, знал, что он есть. Он говорит, что тут вы будете знать, что он в вас и что вы в нем. Он с вами. Важно, чтобы ты всегда ходил с этим осознанием. Иисус со мной. Он во мне. Чтобы ты всегда ходил с Иисусом. Ты это знал, ты это знаешь, мы все это знаем, но важно, чтобы ты ходил с этим осознанием. Ходи с реальным Иисусом. Разговаривай с ним. Не забудь о том, что он есть. Общайся с ним. Иногда представляй себе, что он держит тебя за руки. Потому что он есть. Не плоти, не материи. Но на самом деле его дух всегда с тобой. Он в тебе и с тобой. Когда ты увидишь Иисуса возле тебя, тебе легче смотреть на ситуации. Тебе тоже легче идти, потому что ты знаешь, что ты идешь не один. 21 стих. Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня. А кто любит меня, тот возлюбен будет Отцом моим, и я возлюблю его, и явлюсь ему сам. Что это значит? Если Иисус с тобою, ты будешь проявлять его качество. Это его заповеди. Иисус есть Бог, есть любовь. Это его качество. Когда ты знаешь, что он в тебе, ты позволишь этому качеству его просто проявиться через тебя. Ты будешь естественно соблюдать его заповеди. А тем больше ты позволяешь Иисусу являть себя через тебя в любви. Чудеса и знамения в чудеса и знамения. В доверии. Простоте, смирение. Тем больше он явится тебе. Тем больше он становится реальным тебе, значит. Тем больше он становится реальным для тебя. 1 Коринфянам 6:19. Не знаете ли, что тело ваше суть храм живого у вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои? Не знаете ли, что тело ваше суть храм живого в вас Святого Духа? То есть я, как я есть сейчас, как только что я покаялся, Иисус Христос, мой дом, мое тело стал домом, храмом для Духа Святого, для Иисуса. Значит, Бог во мне, но я должен это знать. Поэтому Библия говорит, что не знаете ли вы? Нужно, чтобы ты это знал, что ты носишь Бога. Ты носишь Бога, куда бы ты ни шел.
Очень важно, чтобы ты это знал. Ты носишь чудодейственного Бога. Ты носишь Бога любви. Ты носишь Бога сострадания. Позволь Ему иметь главенство. Не ты, чтобы ты имел главенство. Когда мы приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, Он вошел в нас. Как вы думаете, Иисус, который вошел в тебе, отличается ли от Иисуса, который вошел в меня? Он не отличается. Он вошел в тебе и в меня со всем своим качеством, со всей своей сути. Ты можешь ожидать любовь от Иисуса, который живет в тебе. Это значит, ты можешь ожидать любовь от себя. Любая вещь может произойти. Все то, что делал Иисус. Так что Иисус не был удивлен, как мы с вами удивлены, или когда мы читаем Евангелие от Иоанна 13-12. И это именно то, что имел в виду Иисус, когда Он так говорил здесь. Что истинно говорю вам, верующий в меня, дела, которые творю я, и Он сотворит. И Божий этих сотворит, потому что я иду к Отцу моему. Почему? Он не имел в виду, что ты сам, твоей силой, или твоей разумом, или твоей мудростью будет это творить. Ты не можешь. Но потому что Он сам знает, что Он будет в тебе. Если ты будешь верить в Него, что Он в тебе, поэтому Он говорит, верующий в меня. Если ты не будешь просто верить в разуме, что Иисус Бог, Иисус есть, но если ты будешь верить в Него, который в тебе, веришь, что Он в тебе, веришь, что Он может делать то, что Он всегда делал, 100% в тебе, как 100% Он бизнес на земле, дела, которые Он тогда делал, ты сделаешь, и больше все сделаешь. Потому что ты будешь знать, что ты будешь верить, что Он, который в тебе делает эти дела, продолжает делать то, что Он делал раньше. Это не проблема. Я просто, поэтому проблема наша всегда в вере. Чтобы верить, что Он это делает. Верить, что Он, который в меня сделает вот это сейчас. Уступаю своего я, своего господства, и позволяю Ему быть Его. Позволяю Его быть Его. Не поняли это? Почему Он говорит, что именно верующий в меня это сделает? Потому что в это 1 Коринфянам 6, который мы читали с вами, 16-17, мы не читали эти стихи. 16-17 говорит, или не знаете, что совокупляющийся блудницей становится одно тело с ней. Ибо сказано, два будут одна плоть. А соединяющийся с Господом есть один дух с Ним. Мы присоединились с Господом. Мы есть одно с Ним. Мы есть один дух с Ним. Вот почему, когда мы молимся, и Бог делает чудеса, люди думают, что мы делаем. Но мы знаем лучше. Потому что Он в нас. Наш дух и Его дух становятся одним. Мы совокуплялись с Ним. Поэтому через нас Он действует. В нас действует. Он дает нам своего духа, а мы даем Ему свою плоть, свое тело. Обмен такой. Хороший контракт. У него нету тела здесь, физического, но у нас есть. Мы предоставляем Ему это тело, Он наполняет нашим телом своим духом. Поэтому, братья и сестры, ты есть Божье оружие. Что это значит? Бог решил делать то же самое, что Он всегда делал. Иисус решил делать то, что Он делал в Библии. И решил использовать тебя как оружие. Поэтому Он вошел в тебе. Иисус, Бог решил продолжать делать Его дело здесь на земле. И решил найти кого Он поселится. И Он поселился в тебе. И ты сейчас есть Его оружие.
Он еще его не сделает без тебя. Он живет в тебе. Ты есть его плоть, ты есть его рука, его нога. Чтобы идти в место благовестия. Чтобы молиться за людей. Ефесянам 5:30. Потому что мы члены тела его, от плоти его и от костей его. Это сильно. Потому что мы члены тела его. Ты имеешь непосредственное участие в Иисусе. Ты есть конкретный член в этом теле, огромном теле. И ты от костей его. Ты самый он. И делимы с ним. Благодаря этому, то, что он селится в нас, и он делает его дело через нас, благодаря этому Иисус умножается по всему миру. Не только один Иисус, который в Палестине, в Иерусалиме, в Галилее ходит, но который сейчас ходит по всей земле, в тело и плоти всех верующих, которые приняли его, потому что он живет в них. Аминь. То есть ты есть его оружие. На самом деле, когда ты принимаешь Иисуса, особенно ты принимаешь его призыв служить ему, ты прекращаешься быть сам тебе, как такового. Он начинает быть главным тебе. Больше всего ты начинаешь только исполнять, ты должен начинать исполнять только его волю. 1 Римлянам 12:5. Римлянам 12:5. Так, мы многие составляем одно тело во Христе, а порознь один для другого члена. Нас много, но мы одно тело Иисуса. 1 Коринфянам 12:27. Говорится о том же самом истине. Ты есть часть Иисуса. Ты его оружие. Ты должен представить его интерес. 1 Коринфянам 12:27. И вы, тело Христова. Христос есть дух, но вы его тело. А порознь члены. О чем это говорится? Бог вас всех возьмет однажды и пошлет куда-то. Или поставит вас где-то служителем. Ты должен знать, кто ты. Ты не просто Вася, которые приехали в село Дунденка, чтобы начать харизматическую церковь. Харизматическую церковь. Ты не просто Петя, который вырос во дворе и играет со мной в футбол. Ты сейчас пытаешься во что-то меня убедить. Ты есть тело Христова. Ты представляешь Иисуса. Ты есть его оружие. Поэтому, когда, допустим, проблемы придут, допустим, сейчас, как на нашу церковь, люди видят африканца, люди видят иностранца, нигерийца, который возмущает Украину. А я знаю, кого я представляю. А я вижу Иисуса, который делает это через меня. Кто-то из администрации президента хотел что-то выяснить обо мне. И звонил в СБУ, он знал, он сам, администрация президента, он знал, есть Радченко или их глава. И спросил, как по поводу этого проповедника. Тот умолял его, это СБУ начальник, не свяжись, не имейте ничего, не связывайтесь с этими ребятами, что-то и там есть. Мы не знаем, что нужно. Не связывайтесь, не связывайтесь с ними. Но на самом деле, я никто, абсолютно. Они думают, что я миллионер, что я финансирую. Это самое.
wybornej kompanii i tak dalej. Bóg da taką autorytet, taką власть. И они говорят, что нужно... Почему мы не можем его выгнать до сих пор? Нужно что-то делать, нужно... Вы не представляете, какие шантажи идут. Они должны регистрировать мою визу, они говорят, что мы не можем, а Вир говорит, мы не можем, сначала надо решить в прокуратуре, с администрацией президента. Они собираются вместе, собрание в субботу. Совет безопасности, 6-е управление. Не завтра, просто, чтобы обсудить моего дела. И ничего не могут делать, как таково. Они делают, но неуловимый. И думал, кто-то стоит за него, газеты читаете? Кто-то, наверное, прикрывает его, кто-то ему рассказывает то, что мы делаем, кто-то, наверное, стоит, кто-то прикрывает. Да, кто-то подкрывает. Но если честно, они говорят, миллионер, я даже $1000, $1000 даже не имею в своем счете, даже $500 нет у меня в руках на сегодняшний день. Я такой миллионер. Да. И говорят, он такой контролирует, как будто они верят, что я могу говорить или молиться, или что-то делать, что мы кодируем людей на власть. Вот почему. Главная причина, почему они это меня веснут, что мы можем влиять на власть. Кодируем, да. Это то, что их больше всего пугает. Да. Но, если честно, такой же, как этот. Единственное, что я могу, и то, что я знал, только молиться и читать Библию. Как это может быть? Потому что кто-то стоит за мной. За меня стоит кто-то. Они чувствуют эту мощь. Но они думают, что это мою мощь они чувствуют. Они не знают, что они чувствуют мощь того, кого я представляю. Я позволяю Иисуса, я учусь еще, но как я могу? Я позволяю Ему выявляться через меня. Я стараюсь позволять Ему быть Иисусом. Они начинают это чувствовать и трястись. И они хотят не уничтожить Иисуса, а меня, потому что это меня они видят. Они думают, что это я это делаю. Поэтому, когда ты, где бы ты ни был, и они поэтому будут угрожать тебе, захотят тебя убить, знай, что ты представляешь кого-то. Если что-то с тобой произойдет, пускай он берет ответственность на себя. Я не просто Сандей здесь или негр здесь. Я тело Христа. Я член тела Христа. Я представляю его, я его оружие здесь. Я его голос. Я его глаза. Я его сердце. Я представляю большого, сильного, могущественного Бога. Аминь. Когда вы пойдете на свое служение, не видите себя только Оксану, допустим, или Тамару. Если ты будешь видеть Тамару, ты будешь очень слабый. Ты будешь только плакать, жалеть себя и в конце концов ты бросишь или ты совершишь самоубийство, потому что ты не сможешь выстоять. Но вид Бога, который в Оксане или в Тамаре, и видишь, что это здесь Бог, я Бога представляю. Я никто, я уничтожился, я никто, я умер. Но Он во мне есть все. Во всем. Колоссянам, по-моему, 1 глава будет, 27 стих. Колоссянам 1:27. Которым благоволил Бог показать, какое богатство славы тайны этой
для язычников, которые есть Христос в вас, упование веры. Знаете, это понятие, что Христос в тебе, упование веры, это понятие, что Иисус в тебе, что Он в тебе действует, Он за тобою, Христос в вас, это должно быть твое упование. Если честно, на сегодняшний день, если честно, по всем признакам невыгодно по плоти, моя плоть, собрался уехать домой. Потому что я знаю, что меня ждет. Я знаю, что у меня будет успех. Я знаю, что у меня может быть больше церковь, чем здесь. Намного больше, чем здесь моя церковь. У меня может быть больше возможностей. Это плоть так желает. Но то есть очень собраться, иногда искушение большое. Это хорошо, когда у вас вы живете здесь, никуда не можете удраться. Никуда ехать. Но у меня это одно точка искушения. Удраться. У меня есть дома, слава Богу. Но ты начинаешь называть это невозможностью, а искушением. Когда ты знаешь волю Божью. Но если тебе уже выгонят, тогда ты не виноват. Пускай Бог берет на тебя ответственность. Но будут такие ситуации, допустим, когда тебя захотят убить, и ты не знаешь, у тебя два выбора. Либо жить в страхе, либо жить в страхе, это значит жить в депрессии, это значит в угнетении, это значит просто, да, никогда не быть свободным, не радоваться жизни, тратить свою жизнь. Ты таким образом не можешь быть пастором без слез. Наоборот, будет пастором с слезами каждый день. Либо жить в страхе, когда ты знаешь, что идет против тебя. Либо понять и знать, что не против меня не идут. Христос во мне. Они против Христа это делают. То примет вас, принимает меня. То что-то сделает для вас, делает для меня. Поэтому написано, что Христос в вас, упование веры. Славы, упование в славе. Христос будет для тебя, это сознание должно дать тебе упование, уверенность, надежда. Ты, может быть, устал, не знал, что делать, куда обращаться больше. Но вспомни, что Христос тебе. Пускай это дает тебе какое-то упование. Это значит, не меня они ругают. Это значит, не меня они не воспринимают. Это значит, не меня они хотят убить. Это значит Христа, который во мне. Пускай это станет твоим упованием. Если ты идешь на служение, почему я проповедую эту тему? Когда ты идешь, Бог тебя призывает на служение. Никогда не иди на это служение, как Сандей, Владимир, Тамара, Николай, или кто ты есть. Никогда не идти на служение, как ты. Постарайся видеть себя, как всего лишь орудие в руке Божьей. Ты есть орудие в его руке. Без тебя он ничего не сделает. Он ценит тебя. Ты важен для него. Без тебя он не обойдется. Скажем так. Конечно, если ты откажешься, он вновь найдет другого человека. Но он держит тебя на счет. Ты не отказываешься. Без тебя он не обойдется. Ты нужен ему. Он поэтому тебя защитит. Ты уповаешь не на себе, на него. Очень часто так бывает на служении, когда ты служишь Богу, что тебе надо, ты видишь, нету роста, нету чудеса, нету особых знамений. Ты чувствуешь себя не очень легко и ловко. И ты говоришь, Господи, ты молишься, Господь, делай чудо, Господь, приведи людей с покаяния, Господь, делай то. Как будто ты умоляешь Богу, как будто упрашиваешь Бога. Можно так молиться,
No, когда ты так будешь молиться, сначала приди сам к осознанию, что мне это мне нужно, не это мне нужно. Господь мне поставил здесь, чтобы явить твою славу. Не мне нужно, чтобы люди покаялись. Не мне нужно, чтобы были чудеса и знамения. Не я представляю себя. Господь, это тебе это нужно. Я всего лишь твое оружие. Сделай твою работу ради твоего имени. Ради славы твоей. Не проси, как будто Бог должен тебе делать какое-то одолжение. Это ты ему делаешь одолжение. Что ты послушался. И что ты просишь его об этом. И что ты делаешь его работу. Если ты будешь всегда молиться и поститься, чтобы Бог что-то сделал, он не обязан делать то, что ты просишь. Но скажи ему: Господь, я уповаю на тебя. Без тебя я ничего не могу делать. Это твоя работа. Ты заинтересован в этом. Ты поставил меня здесь, чтобы это делал. Я не ради себя, не ради своей славы. Но ты хочешь это ради своей славы. Докажи себя, проговори за себя. Яви себя народу. Через меня, во мне. Сделай что-нибудь ради твоего имени. И верь, что он идет перед тобой. Он заинтересован. Он хотел это раньше тебя. Поэтому он призвал тебя, чтобы это осуществить. Ты всего лишь его рот, его язык, его оружие. Ты представляешь его интерес, не твои интересы. Поэтому скажи ему об этом: Господь, ты видишь мое сердце, ты видишь мою совесть. Я не представляю мои интересы. Это ты, Господь, возьми ответственность за это. Так что подготовка к служению очень важна, чтобы ты знал эту истину, что ты идешь имени Господа. Написано: благословенны идущие во имя Господне. Господа. Господне. Благословенны идущие именем Господа. Если ты идешь во имя Господа, ты всегда будешь благословенный. Твой труд всегда будет благословенный. Твое служение всегда будет благословенный. Не просто словесно так, в слове, на словах, что иду во имя Господа и пришел сюда во имя Господа. Но чтобы твое сердце было укоренено в этом. Чтобы ты знал, что ты знал, что это не ты. Ты тут ни при чем. Я всего лишь его оружие. Ты через меня твою славу. Ты твою силу через меня. Я всего лишь здесь как сосуда. Используй для твоей славы, чтобы проявить твою благодать. Верующий в меня, дела, которые я делал, сделает он также. И больше всех сделает. Верующий в меня, каким образом? Верующий, что я живу в нем. Верующий в меня, который в нем живет. Верующий в меня, что то, что я делал вчера, я способен делать сегодня. И что я не умер, что я с тобою. Что я внутри тебя, что я могу делать то же самое сегодня, живущий внутри тебя, так и когда я жил на земле. Верующий в меня. Во верующий, вот так меня. Меня сегодняшнего, меня настоящего, меня действующего, вот верующий в меня. Сделай ту работу, которую я сделаю. И больше всех сделай. Почему он сделает? Потому что совокупляющийся с Господом есть один дух с ним. Вот почему так и говоришь, что ты сделаешь. Это на самом деле не ты делаешь, а он, кого ты верил. Что в тебя действует, и который действует в тебя, делает в тебя, через тебя. Потому что ты его сосуд, представляешь его интересы. Его рука, нога его, чтобы двигаться, чтобы идти. Рука его, чтобы прикоснуться. Глаза его, чтобы видеть нужды.
Язык его тебе говорит благовествие. Подготовка к служению. Знай это, будь уверен в этом. Будут моменты, будут вызовы. Будут такие моменты, когда тебе надо будет выяснить и разбираться. Я вообще-то здесь от своей ревности только. Или я никто. Я его интерес всего лишь представляю. Надо будет выяснить это через испытание. Если сначала ты хочешь говорить, что это я здесь делаю что-то, когда придет время, ты я вообще ничего не делаю, ничего. Но я вдруг не пришел, вычеркните мое имя, если хотите. Он единственный, кто виноват. Знай, о чем мы сегодня проповедовали? Знай, что ты оружие в руках Божьих. Что ты Божье оружие. С этим осознанием ты можешь идти далеко с Богом. С этим понятием ты можешь много оружия делать для Царства Божьего. Давайте станем, помолимся. Поговори с Богом и предоставляй себе как оружие Ему. Ты уже ответил Ему, что вот я. О, пошли меня. И скажи Ему: Господь, Ты послал меня.